Здравствуйте, вы смотрите новости на ВТБ в студии Екатерина Романюк. Перемирие продлится сегодня до 22 часов. При этом Украина в полном объеме выполняет обязательства по реализации мирного плана в соответствии с решением Европейского совета. Об этом президент Украины сообщил в четырехсторонней телефонной беседе с президентами Франции и России Франсуа Оландом и Владимиром Путиным и канцлером Германии Ангелой Меркель. Петр Порошенко отметил, что в течение последних суток были зафиксированы очередные факты нарушения режима прекращения огня со стороны боевиков. Президент Украины призвал их соблюдать условия мирного плана, прекратить нападение на украинские военные подразделения, блокпосты, освободить всех без исключения заложников. Под контроль Госпогранслужбы должны быть переданы пункты пересечения границы из Варина, Должанский, Червонопартизанск. Петр Порошенко также призвал президента России усилить режим госграницы со стороны Федерации, чтобы прекратить проникновение на территорию Украины боевиков и поставку оружия. Жители Донбасса все чаще оказывают сопротивление боевикам. Об этом заявил спикер информационного центра СНБО Андрей Лысенко. Как пример, он привел митинг в Славянске. Собравшиеся обратились с требованиями к террористам вынести свои боевые позиции за пределы района и прекратить обстрел сил АТО. Боевики разгоняли митингующих, часть из которых задержали и отправили на принудительное строительство оборонительных сооружений, сообщил спикер информцентра СНБО. Более 300 украинских военных вырвались из осады в Донецке и присоединились к силам АТО. Об этом на своей странице в Фейсбуке сообщил министр МВД Арсен Аваков. Служащие воинской части номер 3037 около трех месяцев находились в осаде. Представители так называемой ДНР выдвинули требования сдаться и передать в их распоряжение склад с оружием. Командир части проигнорировал ультиматум. Разблокировав часть колонны автомобилей, военнослужащие вырвались из окружения, прихватив с собой Оружие, которое могли вывести. При попытке террористов проникнуть на оружейный склад сработали сторожевые секреты, и склад был взорван. Арсен Аваков подчеркнул, боевой дух части очень высок. Ее командир доложил о том, что военные готовы немедленно приступить к выполнению задач в рамках АТО. На дней в течение последних нескольких дней военнослужащим воинской части 3037 был поставлен ультиматум о переходе на сторону Донецкой республики. После отказа они были заблокированы повторно, и преступники готовились к проведению штурма военной части. Ультиматум о переходе на их сторону должен был завершиться ночью. Но благодаря нестандартному решению командования части, смелым и решительным действиям военнослужащих, военная часть осуществила прорыв из окружения, прорвалась через блокпосты на окраине города Донецка и сейчас только прибыла в расположении группировки Национальной гвардии, которая выполняет задачи в АТО, и приступила к выполнению этих задач. Прокуратура Донецкой области контролирует ход расследования гибели российского журналиста Анатолия Кляна. Об этом сообщат в пресс-службе ведомства. Составлен план первоочередных следственных действий и отрабатываются основные версии. Ход до судебного расследования находится под личным контролем прокурора области. Напомним, сотрудник российского Первого канала погиб в ночь на 30 июня. Установлено, что он получил проникающее ранение в живот, пребывая в районе военной части возле поселка Опытная Донецкой области. Украинские пограничники сбили еще один беспилотный самолет. На территории Украины аппарат зашел со стороны России. Был окрашен в серый цвет и не имел опознавательных знаков. Беспилотник был сбит подразделением ПВО десантной бригады ВС Украины, осуществляющей прикрытие границы, сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук на своей странице в соцсети. Сегодня США начнут инспектировать с неба над Россией и Беларусью. Наблюдательные полеты будут выполняться в рамках международного договора по открытому небу. Этот документ позволяет всем участникам соглашения собирать информацию о вооруженных силах других стран и пролетать над объектами, которые вызывают озабоченность. Одна из главных целей нынешних полетов – изучить расположение российских войск вдоль границы с Украиной. Американцам разрешать летать в небе над Россией всего 4 дня. 4 июля полеты прекратятся. Япония и Южная Корея грозят Пхеньяну ответом на пуск баллистических ракет. Вчера Пхеньян запустил в японском море две баллистические ракеты малого радиуса действия. При запуске присутствовал и северокорейский лидер Ким Чен Ын. Официальный Пхеньян выступил с заявлением, в котором оправдывает ракетные испытания необходимостью обезопасить себя от внешних врагов. Вместе с тем запускать ракеты с использованием баллистических технологий Северной Кореи запрещает резолюцию ООН. Турецкая Анталья. Спокойный отдых туристов нарушил лесной пожар. Огонь был такой силы, что отдыхающим пришлось в спешке покидать гостиницы. Ситуацию усугубили жара и сильный ветер. Для борьбы со стихией власти подняли воздух авиацию, а на земле возгорания тушили сотни пожарников. Хотя огонь удалось быстро локализовать, он уничтожил три небольших гостиницы. Всех проживающих там туристов переселили в другие отели. К счастью, обошлось без человеческих жертв. В Литве провалился референдум по запрету продажи земли иностранцам. Из-за низкой явки он признан несостоявшимся. По закону на референдуме должна проголосовать минимум половина населения. Но на участке пришел лишь каждый 14 литовец. Таким образом, в стране автоматически разрешат продавать землю иностранцам. Это было одним из условий при вступлении в Евросоюз. В поисках Made in Ukraine 72 лучших украинских производителя разных потребительских товаров собрались на первом бизнес-фестивале в столице. Предприниматели ожидали мастер-классы, а гостям множество товаров, которые можно было не только померить и попробовать, но и купить. В Киеве прошел первый фестиваль Made in Ukraine. Посетители уверены, лучшего места для того, чтобы познакомиться с украинскими производителями, не найти. На выставке можно было ознакомиться с широким ассортиментом товаров. Одежда, обувь, косметика и парфюмерия. Товары для дома и продукты питания. Их всех объединяет страна-производитель – Украина. Компания по производству верхней женской одежды родители Екатерины создали более 10 лет назад. Сегодня их продукция представлена более чем в 15 городах Украины. И благодаря интернету украинские то носят и за рубежом. Мы же производим пальто из натуральной шерсти, очень следим за качеством, подбираем качественную фурнитуру и делаем все, чтобы минимизировать цену. У нас очень много было заказов по интернету: Канада, США, Европа, Россия абсолютно весь мир. Я думаю, что мы уже обхватили. Даже была ситуация, что я ехала в Милане на поезде. В Италии поезд остановился. Я смотрю, на остановке стоит девушка в нашем пальто. Было очень приятно. Отличаются украинские товары оригинальным дизайном. Так традиционные и национальные мотивы сегодня оказались на пике популярности. Виталий владеет компанией по производству детской одежды. Рассказывает, качеству ткани на его предприятии уделяют особое внимание, ведь создают продукцию для детей. Однако и за модными тенденциями следить не забывают. Мы быстро реагируем на спрос, то есть на тенденции, как бы на моду. То есть, да, сейчас как бы более в тренде вот, вышивки, то есть это более украинская, уже как патриотичная как бы, да, настроенность людей. И, соответственно, у нас вышли коллекции новые, где есть вышиванки, и даже в элементах для маленьких детей, для, для, грудничков. Идейным вдохновителем фестиваля стала журналистка Юлия Савостина, которая на собственном примере доказала, в Украине производят абсолютно все. Ради своего эксперимента девушка целый год покупала исключительно исключительно отечественные товары. Жизнь после, во время проекта и после проекта очень сильно поменялась на самом деле. Есть товары, которые я продолжаю по инерции покупать украинские, просто потому что они мне очень нравятся. Для чего проводилось это мероприятие? Потому что практически большое количество, очень большое количество предпринимателей прячется в интернете или в каких-то очень маленьких магазинчиках. Мы их вынули сюда вот наружу, чтобы их могли увидеть. Бренду Made in Ukraine доверяют все больше людей. Ну, вот на мне, например, джинсы «Украина», вот э, булочка «Украина». Ну, то есть очень-очень-очень много. То есть все, что есть украинское, я стараюсь покупать именно украинское. Я люблю украинских производителей, одеваюсь в отечественные обращаюсь к нашим мастерам. Вот это все на мне от украинских мастеров. И даже обувь шью в этническом стиле. Я люблю украинское. Купляю украинское, оно якесное мне. Покупаю украинское, оно для меня качественное. Если раньше шили из привозных китайских тканей, то теперь стараются шить из нашего льна и хлопка. Очень качественная интересная украинская одежда. С удовольствием покупаем. Дуже якісне, дуже за і з задоволенням Фестиваль Made in Ukraine прошел успешно, и организаторы задумываются над тем, чтобы подобные мероприятия стали традиционными. Тамара Каноненко, Владлен 0 БТБ. Ну а украинский фильм покорил русский кинематограф. Гран-при международного кинофестиваля имени Андрея Тарковского «Зеркало» получила лента отечественного режиссера Мирослава Слабошпицкого. Картина под названием «Племя» основана на реальных событиях рассказывает об интернате для глухонемых. Этому фильму также досталась специальная награда журнала «Сеанс» имени Сергея Добротворского. Это все к этому часу. Оставайтесь с нами. До встречи.